Всем привет! Сегодня у нас газелька с двигателем 4216. Проблема стук. Стук похож как стук с притвала. Или что-то вот здесь вот впереди. Там у нас УАЗик завели. Послушал, звук здесь был, крышку, которую прикрывает распредвал, коленвал. Здесь был звук, там вот тоже был звук, где распредвал. Сильно непонятно было. Вот сейчас здесь разобрал, но все-таки мы думали, это вот она. Не знаю, увидите. Слышите, смогу одной рукой или нет, двумя крутил было. Вот. И вот по распредвалу она перестала. Некому камеру подержать так. Сейчас. Ну вот я вам могу теперь точно показать. Вот она отломилась. Вот она шестерня. Ну все, сейчас поедем покупать шестерню, прокладки, устанавливать, заводить. Хотел завести еще перед тем, как снять, как работает стук вот этот. Он не сильный, прям громкий был, ну стучок такой слыхать было. Вот результат. Здесь еще вот, скажем, менять будут или не будут. Всем спасибо, кто нас смотрит. Всем до свидания. Всем пока. Подписывайтесь на наш канал. Меточки. Все, газельку завели. Дизеление перестало. Стука никакого нету. Все нормально. Не знаю, смотри. Сейчас прогреваем, смотрим. Все, всем спасибо, кто нас смотрит. Всем до свидания, всем пока. Вот была проблема с шестерней распредвала. Стук это дизеление как будто.